Суд у справі Геннадія Корбана зараз триває и сам Корбан дает коментар. Давайте послухаємо. Хочу... Два слова. Два слова. Я хочу, во-первых, всем... во я хочу всем сказать спасибо. Это было действительно очень показательная такая вот показательное судилище. Вся Украина была свидетелем этого. Я так понимаю, что сегодня есть две Украины. Одна Украина, которая сражается, одна Украина, которая хочет перемен, реформ, хочет другой жизни, новой жизни, хорошей жизни, комфортной жизни, правильной жизни. Честной жизни. Есть другая Украина, которая, к сожалению, досталась нам из прошлого. Она еще живет по старому по каким-то своим старым законам, принципам, командам, вершит нелегитимное правосудие, вершит беззаконие, осуществляет коррупционные действия. Но я думаю, что вот с такими примерами и с таким обществом, которое у нас формируется, гражданское, мы победим. Я вам скажу так, те, кто в старой Украине, за ними кони и колесницы. Те, кто в новой Украине, за нами Бог. Спасибо всем большое. Браво, я прошу, я прошу, я я прошу, я прошу, Ребята, я, прошу за... имена, имена. Ребята, я прошу сохранять порядок. Да. Да. Я прошу сохранять порядок. Потому что сейчас вводите? это может привести к каким-то жертвам, каким-то э, э, потом не дай бог кто-то пострадает. Я не хотел бы, чтобы из-за меня кто-то пострадал. Давайте добиваться всего легальным да путем. Тут нету у, у нас есть два дня, за которые да, адвокаты уже одна, подготовили апелляционную жалобу. Уже ее подали. У нас хорошая правовая позиция. Я всех вас в тот момент, когда будет назначен. Апелляционное рассмотрение. Я вас прошу прийти, поддержать буду я думаю, я думаю, нет. Я думаю, в более высокой инстанции уже нету таких судей, как здесь. Поэтому этот судья, с ним все понятно, он стоит на увольнении, он под уголовными делами. Я вас прошу отнестись к нему. Так как мы к нему сегодня все отнеслись. Так он ничего Это... не зачитал, зачем ты идешь? Ну, да я не могу не мне. подчиниться. Я он пока что мае. ребят. Я вас очень прошу. Давайте сохраним спокойствие. Давайте сохраним порядок. Давайте сохраним друг друга прежде всего. Я не хочу, чтобы кто-то пострадал. Я пош... прошу вас всех поддержать меня в тот момент, когда будет апелляционное рассмотрение. У нас достаточно хорошая позиция для того, чтобы выиграть апелляционное рассмотрение. Спасибо еще раз всем большое. Низкий поклон. Спасибо большое.